Здравствуйте, дорогие друзья. Значит, закончил я утепление мансарды. Повесил вот подсветка, балки прокрасил, поставил плафончики, все освещение работает, проверил. Вот так вот получилось. Сейчас на мансарде тепло, потому что тепло от камина идет наверх. Здесь, значит, будет датчик управления теплым полом. Проводка выведена. Также вот здесь подсветка сразу монтирована в балке. Так, и что еще? Значит, вот по выводу трубы. Значит, здесь защита такая декоративная идет. И вот эта, которая кверху, она будет опускаться сюда вниз, на пол. После того, как постелится ламинат. Значит, вот здесь проходка межпотолочная. Желательно также делать. Вот я бочку сюда железную нашел, обрезал и поставил. Это тоже в качестве защиты. Что, как я говорил в том видео, что ни в коем случае стыки не должны быть в подкровельном пространстве, то есть невидимые. Вот один стык здесь от трубы, второй стык уже наружу крыши, за черепицей, он тоже видимый. Это вот в качестве противопожарной безопасности надо вот так всегда рассчитать, иначе могут быть проблемы, если вдруг где-то по шву пойдет. Вот сегодня на улице мороз, 15 градусов. Ну, здесь тепло, вот работаю в свитере, потому как камин работает, топим и занимаюсь профилями, установкой профилей. Довольно комфортно от одного камина здесь. Сейчас вертикально выставил и начинаю, значит, подвесы устанавливать.